Главы трех внешнеполитических ведомств Абхазии, России и Южной Осетии за одним столом. Большая и важная встреча. Мы встречались 6 июня в Москве, и за прошедшие месяцы произошло много полезных событий для двусторонних отношений и для дипломатической активности Республики Абхазия. 21 июля в Сухуме прошло очередное заседание Межправкомиссии по социально-экономическому сотрудничеству. Были приняты важные решения, которые касаются абхазского народного хозяйства и гуманитарного сектора. Несколько раз республику посещал первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко. Я с ним разговаривал, он дает очень высокую оценку ходу реализации совместных проектов, о которых договаривались президенты Путин и Гунба. Речь, в частности, о реконструкции объектов городской транспортной и социальной инфраструктуры, реновации мемориальных памятников и других важных начинаниях. Мы весьма удовлетворены, что эта деятельность уже дает позитивные результаты и способствует укреплению вашей экономики и нашей дружбы. В рамках встречи Сергей Лавров, Олег Барцыц и Ахсар Джоев обсудили совместные проекты в различных направлениях, а также активное сотрудничество, которое сегодня присутствует между странами. Говорили о безопасности в Закавказье. Разумеется, крайне важная составляющая для нашего глобального сотрудничества – это сохранение высоких стандартов безопасности в регионе, что осуществляется при помощи наших российских союзников и коллег. В настоящее время проводится ряд мероприятий по взаимным учениям двух министерств обороны, отрабатываются элементы боевого слаживания, проводятся разнообразные тренинги. Для нас это еще один очень важный формат, который гарантирует защиту нашей страны от военно-политических рисков. Аэропорт Сухума с момента открытия принял более 100 тысяч пассажиров, сообщил в рамках встречи Олег Барцыц. Глава МИД Абхазии также отметил, что в республике активно работает ряд программ по здравоохранению. В стадии завершения находится строительство республиканской детской больницы. Мы хотим с чувством глубокого удовлетворения сказать, что один из наиболее амбициозных реализованных проектов, наш международный аэропорт Сухумский, уже принял на сегодняшний день более 100 тысяч пассажиров. И для нас это очень позитивный сигнал. Это сигнал о том, что мы движемся вместе с нашим стратегическим союзником и партнером в нужном направлении. Эффект очевиден. Также активно работает ряд программ по здравоохранению. В стадии завершения находится республиканская детская больница. Для нашей страны это крайне важно. Некоторые другие объекты с очень высоким оснащением технологическим. Это касается здоровья нации, здоровья молодого поколения. Активно реализуются образовательные и молодежные программы. Значительное количество наших молодых соотечественников уже успели побывать в образовательных кластерах, таких как мастерское управление «Синеж» и ряд других форматов. Недавно начало функционировать на территории Абхазии Всероссийское общество знания. Для нас это тоже очень важный позитивный сигнал. Мы активно движемся по пути вот подобного рода взаимодействия. Сергей Лавров выразил надежду, что работа по созданию благоприятных условий для частных инвестиций в экономику Абхазии продолжится. Рассчитываем, что работа по модернизации сервиса, созданию благоприятных условий для частных инвестиций в страну продолжится. Со своей стороны будем и далее оказывать суверенной, независимой Абхазии комплексное содействие в ее развитии, в обеспечении безопасности. Это всецело отвечает интересам наших народов. На встрече с Сергеем Лавровым Олег Барцыц сообщил, что на ВДНХ в Москве откроется Национальный торгово-выставочный и культурный центр Абхазии. Центр станет визитной карточкой республики для москвичей и гостей столицы, уверен Барцыц. Один из важных проектов в ближайшее время будет реализован, он уже на стадии завершения. Это создание Национального торгово-выставочного и культурного центра в самом амбициозном пространстве, экскурсионном, историческом ВДНХ. В ближайшее время
уверен, что мы откроем этот национальный центр. Это такая достаточно амбициозная площадка, трансформер, площадка мультипликативного действия. И, конечно, это будет точкой приложения для гостей столицы, для москвичей, для всех, кто посещает Москву и увидит там вот визитную карточку Абхазии. Завершилась встреча глав МИД 3 стран подписанием обновленных планов межмидовских консультаций России с Абхазией и Южной Осетией на 2026-2027 годы. План предусматривает рассмотрение актуальных вопросов двусторонних отношений, развитие двусторонней договорно-правовой базы, информационное сопровождение внешнеполитической деятельности Абхазии и России, организацию совместных научно-практических семинаров, конференций, круглых столов, оказание содействия в проведении культурных и спортивных мероприятий. Ирина Аршба, Гугуца Вардания, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение.